Всем привет, мои хорошие! Сегодня я буду показывать вам свои запасы. Видео будет долгим, так что приготовьте себе чай, кофе. Поехали! Так, начнем мы с Орских красавиц. Вот смотрите. Я все выложила, мне безумно понравилось, как Анютка показала свои запасы не в пакетах, а на тарелочках. И вот то, что вот у меня влезло, я все выложила, заодно подышали. Итак, что-то буду показывать на тарелочках, что-то, как говорится, что не влезло, то в пакетах. Так, это у меня кусочек заката. Последний остался. Вот такой вот. Красивый. А это опал. Вот видите, в чем разница? Закат он потемнее и поплотнее. Так. Опал красавчик. Вот. Очень красивый. С такими полосочками. Ловила специально дневной свет, чтобы получше было видно. Вот видите, у него структура какая. Это опал у меня остаточки. Все заканчивается. Так, эти два больших кусочка это ириска. Вот один, видите, тоже разница. Один светлее, второй темнее. И которые потемнее, они поплотнее по структуре. Очень плотные. Вот такие две красавицы. Так, сейчас их отложу. Дальше аметист. Вот такой красавчик. Вот видите, здесь вкрапления красные, белые, такого лилового оттенка. Вот такой аметист у меня тоже, пару кусочков осталось. Вот черные вкрапления, я не знаю, что это такое. Вот видите, этот вообще весь разноцветный, очень хорошо морает руки. Вот, видите, полностью практически красный. И вот такой кусочек. Красавчик. Конечно, руки морает здорово. Так, следующий у нас. Так, здесь у меня остаточки, это мятная. Сейчас я вам ее поближе покажу. Она от такого, знаете, бледно-зеленого цвета, желтого. Вот такая вот. Оп. Красавица. И вот видите, до фиолетового. Плотная, маслянистая, такая восковистая. Поскрипывает. Но прикольная, мне понравилось. Так. Здесь у нас яшма. Тоже пару кусочков осталось. Яшма. Очень красивый сорт. Ой. Вот видите. Она очень, конечно, красивая. Вот такая вот. Тоже пару кусочков. Бордо. Вот напудренная. Вкус пыльно. Кирпично-земельный. Классный сорт. Мне нравится. Буду руки протирать, а то... Так. Это красавица. Белая плитка. Видно, как я ее зачищала. Вот такая вот. Пыльная, скрипучая, но вот что-то в последнее время она мне прям очень зашла. Тоже лежит пару кусочков. Ждет все своей очереди. Так, здесь у меня Юпитер. Юпитер, и он разный. Так, Юпитер. Вот смотрите, я заказывала Юпитер, он мне пришел вот такой вот. Оранжево-желтый. А вот эти вот кусочки мне прислала Анютка. Они отличаются, смотрите. Он уже потемнее. С такими полосочками. Отличаются. Но вкус, кстати, как ни странно, один и тот же.
Орские очень пачкаются. Они пыльные, напудренные. Так, это у меня кусочек акации. Ой, акации, сакура. Это сакура у меня. Это у меня вот кусочек остался сакуры. Так. А это у меня остатки красавицы солнечной. И вот смотрите, она тоже бывает разная. Бывает прям вот такая вот желтенькая. А бывает вот такая вот пастельно-желто приглушенный оттенок с бежевым. Видите, все зависит от пласта, от места добычи. Ну, вот сейчас я вам покажу разницу. Вот, смотрите. То есть они отличаются. То есть какая придет. Никто не знает наперед, какая к вам придет. Значит, вот такая тарелочка у меня Орских красавиц. Отставляем. Следующее. Астана Голд. Как же я хотела ее попробовать. Конечно, меня очень удивило, что она идет вот такими вот гранулами. После распаковки мне написал добытчик непосредственно этого сорта. Сказали, да, это Астана Голд. Это зачищать надо. После, как мне написали, когда бьют глыбу, вот такие вот остаются гранулки. Очень классный сорт, очень необычный. По нему будет отдельный обзор. Она этого заслуживает. Вот смотрите, вот. Я щеточкой, конечно, попробую почистить. Астана Голд. Так, следующий у нас. Здесь у меня выложены киргизские сорта. Значит, здесь у меня сары. Вулканическая, пористая, пару кусочков красной, чернослив, уйгурская желтая. 2 кусочка у меня осталось чуйской, узбечка зеленая. Давайте смотреть. Значит, сары. Тоже очень противоречивый сорт. Приходит то ярко-желтая без вот таких вкраплений, то цвет болотистый хаки, то вот такого горчично-желтого оттенка. То есть какой пласт вам придет. Структура мучнистая, как у крымских, соленая. В общем, очень интересно. Что по поводу пористой? У меня никогда так не залеживалась пористая, пока мне не написали, что это изделие. Что это изделие? И вот она у меня лежит. Вот смотрите, я зачистила кусок. Она зачищенная. И вот такая вот. Как мне сказали, что добывается, делается она из серой соли гульбота, кто как называет. В общем, пористая у меня теперь пролеживает. Так, вулканическая. Тоже киргизский сорт, очень интересная, очень плотная. С такими оранжевыми вкраплениями железистыми. Вот видите, где она зачищенная, она прям гладенькая. Ну, этот сорт я еще не до конца распробовала. А вот этот сорт у меня, конечно, моментально уходит. У меня вот осталось пару кусочков. Красное сердце, тоже киргизский сорт. Но вот в этот раз пришел рыхлый пласт. Надо написать Софии, спросить у нее, может, есть у нее плотные монолитные кусочки. 3 кусочка чернослива. Тоже обожаю этот сорт. Очень сильно люблю его. Полюбился он мне. Жирная. Вот видите, зачищенный.
аж блестит. Ну, жирная залипашка. Уйгурская желтая. Ну, уйгурскую желтую я люблю в пастах. А вот уйгурскую серую я люблю так грызть. Видите, тоже зачищенная. Вся блестит, слоистая, соленая залипашка. Чуйская. 2 кусочка ждут, когда я буду болталку снимать. Так, ну и здесь у нас это узбечка зеленая. Узбечка зеленая, но бывает она и вот такая вот желтенькая. Вот, смотрите. Железистые вкрапления тоже. Вот я заказывала ее давненько уже, и лежит она у меня, потому что она поскрипывает. Вот. Этот подносик я показала. А здесь у нас всего много. Это здесь у меня собраны башкирские сорта. Давайте смотреть. Давайте начнем с нектаринки. Очень красивый сорт. Очень прям вот. Она, вот знаете, у нее все пудровые оттенки, не кричащие, а такие приглушенные. Вот здесь все цвета радуги. И желтый, и белый, и розовый. Вот смотрите, чищенный кусочек. Видите, она вот вся разноцветная. Очень красивая. Суховат, конечно, как для башкирских сортов. Вот такая красавица. Но очень мне понравилось. Очень понравилось. Обязательно я ее дозакажу. Такая красавица. Тоже чуть-чуть поскрипывает, совсем чуточку. Смотрите. Очень красивый сорт. Не менее красивая это лаванда. Вот такая вот она. Разноцветная. Слоистая. Она рыхловата, такая слоистая. Видите, здесь светлая сторона. Вот здесь вот прям красота. Очень красивый сорт. Вот лежит у меня кусочек, но есть небольшое но. С ней мы никак подружиться не можем, потому что это для меня галимый вкус акварельных красок. Так, здесь у меня пару кусочков уфимочки. Тоже вот такая вот красивая. Уфимочка тоже абсолютно может прийти разная. От такого бледного оттенка до такого насыщенного болотного оттенка. Тоже какой пласт, как повезет. Это у меня уфимочка монолит. Есть еще уфимочка лайт. Такая красавица. Ну, кстати, я ее распробовала. Раньше нет, она мне не заходила. Так, здесь пару кусочков у меня. Розовая башкирия. Ну, вот у нее цвет. Вот розовый, видите, вкрапление. Но цвет капучино. Прям такого хорошо разбавленного молоком. Цвет капучино. Вот, смотрите. Видите, какие разводы. Тоже жирные. Вкусные. Мой любимчик. Это бархат. Прям в этот раз он пришел шикарный. Я как-то заказывала бархат, и он мне пришел с песком. Ну и все, короче, впечатление о нем было испорчено. А этот пришел чистый. В некоторых кусочках есть незначительный скрип, но он не мешает. Это прям сливочный, жирный. Очень классный сорт с насыщенным вкусом. Так. Это у нас татарская роза. Татарская роза тоже бывает абсолютно. Вот видите, зачищенный кусочек. Если зачищать, то она вот такая вот гладенькая будет.
Смотрите, какие красивые разводы. Это прям цвет какао с розовинкой. Вот такая бывает. От темного к светлому. Смотрите, какие переходы. Тоже какой пласт вам придет. Очень красивые сорта башкирские, конечно. Это вот такая. Это прям разбавленный цвет капучино. В общем, структурированная, жирная. Ну, все башкирские, они все залипашки. Классный сорт. Татарскую розу я люблю. Так, здесь у нас лежит Вера. Веру я обожаю. Вот если ее зачищать, то она будет вот такая вот. Видите? Прям гладенькая, на Астану похожа. И вот такие, оп, все, сейчас буду крошить. Вот такие кусочки. Видите? Тоже железистые вкрапления. Жирненькая, с вкусом побелки, со вкусом извести. Слегка напоминает еще вкус мокрого мела. Прикольный сорт. Я ее люблю. В принципе, здесь все сорта, которые, ну, вот, кроме вот этих вот, которые мне, ну, о них попозже. Так, здесь у нас лежит красавчик Руслан. Тоже, как говорится, как вам повезет. Вот он зачищенный. Вот такой вот. Видите? Тоже он от бежевого. Короче, он идет от цвета слоновой кости вот до такого рыжеватого оттенка, железистого. Тоже какой пласт вам придет, как вам повезет. А так сорт очень с насыщенным вкусом трав. Вот преобладает прям вкус разнотравья. А еще он бывает вот такой бежево-розоватый. Надеюсь, вам хорошо видно. Конечно, снимать при дневном свете сплошное удовольствие. Так, здесь у нас лежит арахис. Арахис красавчик. Очень тоже красивый сорт. Прям такие разводы. Он цвет слоновой кости с желтинкой, с розовинкой, с такими яркими. Вот смотрите. Тоже абсолютно весь разный по цвету. Но этот сорт рыхлый. При укусе она распадается на маленькие кусочки залипучие. Тоже вкус яркий, пыльно, влажной земли и разнотравья. У башкирских сортов, кстати, они между собой схожи по вкусу, так же как и киргизские, и крымские, что-то вот у них общее есть. Так, здесь у нас красавчик лазурит. Это зачищенный кусочек. Очень красивый. И смотрите. И вот такой вот. Где еще у меня красивые кусочки. Лазурит я люблю. Очень сильно люблю. Он очень похож с андином. Смотрите. Очень схож с андином. И по структуре, и по вкусу. Но с бархатом они, кстати, отличаются. У бархата нет таких разводов, железистых вкраплений. И по вкусу они отличаются, как по мне. Так, здесь у меня то, что мне зашло не очень. Это у нас... Так, что это у нас? Это то же самое. В общем, здесь у нас кудряшка и зульфия. Отличить их сразу можно, конечно. Кудряшка, она желтоватого оттенка, зульфия, она посветлее, ближе к такому цвету слоновой кости.
молочно-белесый. Вот. Не очень они мне зашли по вкусу. Что-то в них мне не понравилось. Так, здесь у нас красавица радуга. Ой, радуга это тоже. Бывает вот такая вот она. Разноцветная вся. Видите, как с прожилками красными. Красивый сорт очень. Тоже очень залипучая. Вкус земли. На большинство этих сортов у меня есть обзоры на канале. Так что проходите, смотрите, если кого-то какой-то сорт заинтересовал. Так, вот такая тарелочка красоты. Я, кстати, периодически, когда вот у меня лежат сорта в пакетах, сейчас пока стеллаж мне привезут 17 числа, когда стеллаж соберется, мне должен прийти стеллаж и стол, и я вам отсниму, как у меня все хранится. И я планирую закупить контейнеры и сорта разложить по контейнерам, чтобы они у меня дышали. У меня отдельная комната, моя, так сказать, мини-студия. Постоянно окошко открыто, постоянно все на проветривании. И вот когда сорта находятся на свежем воздухе, у них вкус, конечно, становится маленько другой, чем в пакетах. Итак, здесь у меня узбечка розовая. Такая красавица. Тоже остаточки. Но эти сорта я, скорее всего, буду заказывать оптом. Здесь пару кусочков лежит Туркестана белого двойка. Так, вот теперь смотрите. Вот это камень. Вот видите? И вот такой камень может нехило повредить зуб, если он попадет к вам на зубки. Так что аккуратно грызите. В Туркестане белом, кстати, частенько попадаются маленькие камушки. Тоже зависит все от пласта. Я их отложила. Почему я их отложила? Ладно, потом все в один пакет сложу. Это у меня Анютка мне присылала. Это Туркестан серый. Все, вот он лежит и ждет, когда я из него сделаю пасту. Плотный, соленый, восковистый, скрипучий. Не похож он, конечно, на Туркестаны. Лежит, ждет пасту. Так, здесь у меня красота. Это северное сияние. Жетесай, северное сияние. Очень красивый сорт. Прям, ну, очень. Тоже всегда приходит разный. Такой расцветки. По-моему, ее называют тигровая расцветка. А первый раз мне пришла. В общем, еще и раскрас природным сортам называют своими названиями. Но мне нравится, когда северное сияние приходит прям вот такого фиолетового оттенка. Вот тогда там и вкус насыщенный. В общем, когда она приходит вот такая вот. Вот этот классно. Красота природы. Очень красивый сорт, прям очень. Так, здесь у меня лежит моя любовь. Это как соль. Тоже как соль бывает абсолютно разная. Вот видите? Но она идет от розового оттенка до бледно такого зелененького разбавленного. Как соли у меня еще много. Вот смотрите, вот этот кусочек я специально для вас оставила. Видите? Прям видно, как перетекает цвет
от розового к бледно-зелененькому. Классный сорт. Ну, все сравнивают, что он похож с узбечкой розовой. Я скажу так. Похож, когда узбечка приходит монолитная, не когда она приходит вот такая вот рыхловатая. Я не люблю узбечку, когда она рыхлая. Мне нужно, чтобы она была монолитная. Они тогда похожи не по вкусу, а по структуре. По вкусу они абсолютно разные. Их объединяет только то, что они солененькие. Здесь, значит, у меня лежит Астана, которую я зачищала. Моя пуговка. Я делаю иногда вот такие маленькие пуговки. Я зачищала, что-то мне нужно было, в общем. По поводу... Сейчас в интернете появился новый сорт Астана фиолетовая. Вот я думаю, она у меня есть. Это Астана розовая, вот с такими, с ярко-фиолетовыми вкраплениями и железистыми. Но Астану я буду заказывать в любом случае оптом. И там мы с вами, конечно, посмотрим. Очень красивый сорт, конечно, Астана розовая. Вот мне так нравятся ее вот эти вот вкрапления. Я надеюсь, вам видно будет. Точечки такие фиолетовые. О, хорошо видно. Красавица. Очень классный сорт. Здесь у меня ассорти Астаны, маленькие кусочки. Здесь и первая, и вторая. А вот желтой нету. Желтая, по-моему, у меня закончилась. Здесь у меня ассорти мел. Небольшими кусочками. В основном я это ассорти грызу, когда смотрю Анюткины эфиры, либо какой-нибудь сериал. Одни песочные сорта попадаются. В общем, здесь меловой ассорти. Так, следующий у меня подносик. Здесь у меня отдыхает мелок. Значит, кусочек Севрюкова, Белая гора, пару кусочков, это все, что осталось. Но я уже вам говорила, что я буду заказывать мел оптом и для себя, и на продажу. Так, харьковский. Напудренный какой. Так, здесь у меня, это у меня строймат, остаточки. Тоже маленько осталось. Но я его обожаю. Строймат, конечно, вот он сейчас полежал на свежем воздухе. И это прям такая мокрая побелка. С пыльно-известковым вкусом, но очень классный сорт. Строймат я обожаю. Надо будет обязательно его дозаказать. Так, здесь у меня Белгород пиленый. Небольшие кусочки. Это строймат. Нет, это не строймат, ребята. Это Васильполе. Угу. Это Васильполе кусочек остался. Тоже лежит все у меня. Смотрите, Белгород какой напудренный. Он очень напудренный. Прям весь в меловой пыли. Так, здесь у меня Соленое озеро. Тоже небольшие кусочки. Тоже люблю этот сорт. Прям. Обзоры снимала, нагрелась.
Он длинный. Теперь, конечно, хочется чего-то такого. Это голубино. Голубино. Голуби, голубино. Это глиномел. У него много железистых вкраплений. Он очень твердый, очень плотный. Очень жирный. Тоже скоро будет отдельный обзор на него. Очень мне нравится хранить мелок таким способом. У него появляется вкус свежести, никуда не исчезает. Классно. Ну уж начали, если смело, то продолжим смело. Это крайний заказ. Соленое озеро. Мое любимое. Тоже соленое озеро бывает, попадаются белоснежные кусочки, бывает попадаются такие слегка сероватые кусочки. Плотный, хрустящий. Еще, кстати, у соленого озера есть такая особенность, что некоторые кусочки попадаются мало соленые, слегка, а некоторые кусочки прям попадаются очень хорошо соленые. Элен ждет, когда я с вами его почищу, поколю. Что по поводу Элен? Ну вот, раньше я обожала Элен, Элит. Но вот такое ощущение, что сейчас пласт поменялся и уже не то. Угу. Нет, он как бы по вкусу классный, глиномел, плотный. Но все равно отличается от того сорта Элен, который я очень любила года 2 назад. В общем, будем чистить, колоть с вами. Дальше у меня вот такая коробочка, где лежат сорта от принцессы Милоежки, которые я заказывала у Софии, которые нужно еще отснять. Вот. Пакетик. В общем, они вот здесь лежат и ждут своей очереди. Очень сильно мне полюбился сорт Радуга. Сейчас я грызану его с вами. Вот. Радуга. Я его обязательно закажу побольше. Прям вообще. Вот такой вот он. Цвет беленький, плотненький. Она не сильно плотная. Но вкус. Я обожаю такие сорта, которые, знаете, она не песочная, полужирная. Комфортная для зубов. Крупинка очень мягкая, с кашицей. Очень классный сорт, обожаю прям. Вот у нее есть вкус, который ее резко отличает от других сортов. Прям, знаете, вот моя ассоциация. Вот я когда чищу мел, чищу, колю, а затем я всю вот эту пыль меловую вымываю. И вот когда начинаешь полы мыть, пыль вот эта меловая намокает,
и стоит аромат. Вот у радуги такой вкус. Классно. Здесь у меня остатки Астаны, которую я заказывала у Алжаса. Здесь и первая, и розовая, и идеал. Все в одном контейнере у меня здесь собрано. Больших кусочков уже очень мало осталось. В основном все маленькие. Но будем дозаказывать. Обязательно в зиму. Астану я люблю. Астану я обожаю. Вот такой контейнер. У меня здесь килограмм 6. А было 36. Итак, вот эту тарелочку, здесь тоже меловое ассорти, небольшими кусочками. Я беру, когда снимаю болталки, обзоры. Очень удобно снимать залипание. Вот такими небольшими кусочками. Так что она у меня всегда наготове. Так, здесь у меня песчаночка. Такая напудренная. Красавица. Когда Юля, значит, помыла милкшелк, помыла песчанку и показала, что с ней бывает, мне тут же написали комментарий: если у вас есть песчанка, помойте песчанку. Не буду я ее мыть. Меньше знаешь, крепче спишь. Песчанку я люблю. Это уральская. После водной колки. Такая вот она. Уральскую я не люблю. Вы это знаете. Такая вот. Уральская желтая, очень легкая. Очень плотная, хрустящая, конечно. Но не мой сорт любимый. В любимчики она у меня не входит. Лежит для изделий. Что-нибудь, может, сделаем с нее. Или так. Сниму ролик. Похрустеть. В общем, лежит пока. Здесь у меня крошка ассорти. Всякая разная. Очень много ее. Это я запасы свои перебирала. Сильная. Здесь и мел, и чего только нету. И орские, и киргизские, и башкирские. Это вообще непонятно, что такое тут залетело. В общем, полное ассорти. Будем с вами что-нибудь из него делать. Вот такая красота. У нас уже садится солнышко. Темнеет. Так что надо ускоряться. Так, здесь у нас Туркестан. Ассорти Туркестанов. Это коричневый. Его сразу можно узнать. По структуре он такой темный. А это шоколад. Они, кстати, похожи, но шоколад будет поплотнее и чуть-чуть потемнее. В общем, здесь ассорти Туркестанов коричневый, классик. Это плитки. Шоколад, взбитые сливки. Чего здесь только нет. Тоже остаточки. Здесь тарелка с печенюшками моими, которые вот чуть-чуть подрассыпались. Здесь у меня сынок кусанул. Думал, что мама печенье постряпала. На радостях грызанул. Ничего страшного. Тоже ждут, когда сниму обзор. Здесь у меня, значит, что-то похудели мои запасы пробников. Здесь у меня пробнички небольшими кусочками. Наводила порядок. Разбирала. Надо все их переложить в маленький контейнер. И дополнять. Я подтаскиваю, когда у меня что-то заканчивается. Так, следующее. Помните, у меня было видео с рецептами от продавцов. Вот, я накрутила
трубочек. Так как они все, тесто, паста сохла, как говорится, по-разному, я только успевала ловить момент, чтобы лепить. Но как я делаю такие трубочки, я вам сниму отдельное видео. У меня здесь все подписано. Шайбы надо форму им придать. В общем, тоже скоро будет большой обзор. Будем пробовать, что у нас с вами получилось. Вот такая красота. И вот такое вот это из ассорти. Вот смотрите. Ой, рассыпалась. Вон, видите, какая красота. Они все разные получились, но красивые. Вот такие трубочки. Тоже сейчас время появится, я обязательно вам отсниму. Так, давайте смотреть, что у меня тут. А что у меня тут? Желтая Украина. Вот такие кусочки. Вот. Лежит, тоже ждет обзор. ЖТСА розовая. Я заранее все развязала, чтобы лишний раз много не шуршать. Смотрите, какая красивая. Такое белое пятно. Так, здесь у меня... А что у меня здесь? А, желтая Крым. Желтая Крым. Вот ее можно сразу отличить вот по таким вкраплениям, точечкам таким оранжевым. Тоже люблю. Так, здесь у меня молочный лед. Да, молочный лед. Вот видите, даже времени нет навести порядок в своих запасах. Все это потом с пакетов переедет в контейнеры. Так, здесь у меня камушки аноним. Это мне Анютка присылала. Видите, какой он. Есть у меня обзоры на канале. Кому интересно, смотрите. Это кусковой аноним. Он такой красивый. Хочу сделать из него пасту. Так, это ЖТСА Северное Сияние. У меня, кстати, ЖТСА Северное Сияние очень много. Значит, это у меня ЖТСА Загадка. Это в нескольких пакетах все. В общем, нужно срочно наводить порядок. ЖТСА Загадка. Тоже ждет обзоров. Все будет. Здесь у меня ассорти ЖТСА. Здесь все сорта, которые у меня были, которые я пробовала. И Сулу, и фиолетовая, и кизил, и розовая. Так, и вот крошка. Крошка-то из киргизских сортов, из узбечек. Ее нужно отдельно сделаем пасту из нее, а потом что-нибудь слепим. И остался у нас еще с вами один контейнер. Буду доставать и показывать. Так, это что-то непонятное. Это я с собой брала. Маленькие кусочки, кстати, нужно выложить. У меня есть отдельный контейнер мой, в который я складываю кусочки после болталок, после обзоров маленькие, которые остаются. Так, это у нас Туркестан Белый 2, мой любимчик. Обожаю Туркестан Белый 2. Плотненький, вкусненький, пыльненький. Так, ЖТСА Сулу. Ой, какой он вот прям красавчик пришел. Посмотрите. Очень красивый. Прям очень.
Очень красивые пришли кусочки. Вот лежат. Даже и крыс жалко. Но все равно. Кстати, обзор у меня на GTSI есть. На Сулу тоже у меня есть обзор. Но меня просили снять ассорти GTSI. Смотрите. И как у меня появится время, обязательно отсниму. Так, здесь у нас Туркестан. А нет. А да. Туркестан желтый. Вот не такой сейчас Туркестан желтый. Я брала, когда первый раз Туркестан желтый. Он приходил такой, знаете, по структуре похожий на классик. Мягкий, комфортный и пыльный. У него вкус прям был земли с картошки. А этот плотный. Не такой. Угу. Тоже вкусненький, но не тот. Маленько. Дальше. Уйгурская серая. Это крайний мой заказ от Софии. Жирные, масляные. Вон, видите, как блестит. Как блестит. Жирная, слоистая, маслянистая. Уйгурскую серую я люблю. Классный сорт. Так, что у нас тут? Астана 2. Астана 2. Вот такие кусочки беленькие, серенькие. Вот, кстати, она вот вся пришла в таких оранжевых разводах. Я вам показывала, когда мы ее чистили. Люблю Астану. Теперь у меня собраны все сорта, которые есть, кроме фиолетовой. Когда я закажу фиолетовую, сделаю полный обзор на все сорта Астаны. Кембрийская красавица тоже ждет обзора. Вот такая вот слоистая. Она очень слоистая. Не знаю, получится? Да, получится. Вот, отламывается руками. Ну и видно, что она будет поскрипывать, потому что между слоями песок. Тоже ждет обзорчика. У меня еще лежит от Анютки кусок кембрийской. Там монолит. Их два вида бывает. Бывает монолитная, бывает вот такая вот рыхлая прям. Чипсниками, пластиночками прям идет. Кстати, тоже 2 года я ее отрицала. Сейчас она мне очень нравится. Так, что у нас тут? Это мой последний кусочек. GTSI чернослив. GTSI чернослив, значит, бывает еще монолитным куском, как загадка. Вот такой мне не нравится. Мне нравится вот такой вот GTSI. Прям это залипашка. Но очень классный вкус мокрого чернозема. Так, что у нас тут? Это Южный берег 2. Очень красивый. Смотрите, как в воде у меня лежал. Оп. Кстати, я, знаете, люблю его в каком? Вот в таком. Когда он... Южный берег, я обожаю вот таскать вот такими маленькими кусочками. Прям очень люблю. Как минералочки попила. Следующее. Узбечка голубая. В этот раз она пришла чистая. Прям вообще обалденная. Узбечку голубую я обожаю. Так, где у тебя? Где-то есть маленькие кусочки, чтобы кусануть было удобно.
Солененькая. Очень жесткая, конечно, очень твердая. Так, следующее. Остатки 2 в одном. Это те куски, которые я не очень люблю. Как вы знаете, 2 в одном я обожаю в серых светлых кусках. Оптом будем заказывать. Будем смотреть, что нам придет. Так, это лежит, ждет обзор. Это то, что мне приходило от Софии. Я заказывала. По-моему, набор фестиваль называется. Вот смотрите, какая красота. Это уйгурская серая. Примесь с желтой. Видите, какая красота. Обалденно. Я все зачистила, и мы с вами будем его грызть. Ждите, обязательно будет такая вот красота. Сделаем обзорчик по грызушками. Так, здесь у меня... А что у меня здесь? Взбитые сливки. Взбитые сливки. Пласт слегка рыхловат, но вкус один в один, как вот первый раз мне приходило от Натальи. Угу. Так, здесь у меня... А что у меня здесь? Здесь узбечка голубая, которая скрипит. Это с прошлой партии. Зачищаю, не зачищаю, она все равно с песком. И она поскрипывает. Не знаю, что такое. Угу. Прямо внутри куска песок. Так, здесь у меня чародейка. Это какая? Так, это первая. Да? Да, первая. А вот у меня здесь лежит еще чародейка вторая. Да, это бонусы от Натали. Хочу снять сравнительный обзор на них. Вот чародейка первая. Она такая плотная, монолитная, очень твердая. Видите? Здесь, конечно, слоистость видна. И чародейка 2. Вот такая вот. Вот это нужно зачистить. Так что к ней я прям подготавливаюсь, потому что я не очень люблю чародейку. Но обзор хочется снять. Так, здесь у меня последний кусочек, это орешек Киргизия. Здесь у меня останушечка один тоже маленькими кусочками, которая в контейнере не влезла. Я ее зачистила. Она у меня здесь вот сейчас вот в таком виде пойдет проветриваться на подоконник. Начала доставать, у меня разорвался пакет. Это у меня лесная белая, тоже остаточки. Сейчас я ее положу в другой пакетик. Потому что я не люблю, когда у меня бардак. Мне нужно, чтобы у меня всегда был порядок. Так, это я снимала обзор. Здесь баблгам пиленые, аноним. Как после обзора сложила в пакет, так и здесь лежат они у меня. Не мое. Не мое. Так, вот этот контейнер, который я, так сказать, грызу для себя. У меня здесь маленькие кусочки, либо те кусочки, которые остались после обзора, после болталки. Чародейка. Здесь они все друг с дружкой перемешались, заморались друг об дружку. Но это мой домашний контейнер. Он у меня
Быстро пополняется, но медленно уходит, грубо говоря, так. И еще я отсюда беру, когда я делаю пасты. Если мне нужна паста, я отсюда беру, чтобы не тратить хорошие кусочки, а отсюда. В общем, на сегодня это все. Я вам показала все, что у меня есть на данный момент. Всем огромное спасибо за внимание. Постараюсь снимать почаще, но я вам уже говорила, до 20 числа у меня загруженность на 99,9%. Так что как только у меня появляется, так сказать, свободное время, я сразу бегу снимать для вас видео. Я есть ВКонтакте, я здесь в Телеграме. Ссылки оставлю под видео. Всем огромное спасибо. Всех люблю, целую, обнимаю. Всем пока-пока.